Обрати внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas. Здравствуйте, с вами «Дачный ответ» и я, Андрей Довгопол. Зачастую интерьер на даче складывается как-то сам собой. В городской квартире скапливаются старые ненужные вещи, выбросить их бывает жалко, вот и везутся они на дачу с мыслями, что там-то точно послужат. И ничего плохого я лично в этом не вижу. Так и складывается оригинальный дачный дух. Но согласитесь, бывает так, что хочется обновлений и на даче. Именно такой момент и наступил у наших героев семьи Герасимович. С одной стороны, они хотят чего-то нового, с другой, не хотят расставаться с немножко стародавней, немножко советской дачной атмосферой. Решением этой задачи мы сегодня и займемся. Деревянные стены оставим практически нетронутыми, только подчеркнем их достоинства. Обновим камин, ну а мебель и предметы интерьера, хоть и будут современными, напомнят о минимализме 60-х и о вещах, знакомых каждому из нас с детства. У кого-то участок оранжерея, у кого-то фруктовый сад, а вот Герасимовичи на своих 12 сотках выращивают исключительно хвойные породы деревьев. Грядки тоже пробовали разводить, да оставили. Земля оказалась неподходящей. То ли дело елки, они растут сами по себе. Поливаем. Варежки, да, а я вот немножко хватит. Со своей женой Светланой Сергей Герасимович познакомился по интернету. Молодые люди очень быстро поженились и прекрасно дополняют друг друга. Светлана – неутомимый мотор. Ей обычно все хочется сделать побыстрее. Сергей – основательный и спокойный. Много лет учился и работал в Германии. Сейчас трудится в фирме по производству строительных материалов, которую организовал вместе с отцом. Ну а наследники семейного бизнеса пока просто подрастают. Андрей такой более добрый и покладистый в папу. Лиза, наверное, больше в меня такая нетерпеливая, но целеустремленная. Зато она уже знает, что она подарит нам, когда вырастет. Она все время говорит: мама, я тебе подарю машину, а папе тапочки. Да, вот так. Такая несправедливость. У Светланы образование экономическое, а натура творческая. Два этих обстоятельства она удачно совместила в декретном отпуске. Научилась делать оригинальные букеты из конфет и зарабатывать на курсах валют. Во мне бурлит просто энергия, хочется чем-то заниматься, а вот муж не дает, не разрешает пока выйти на работу, вот так вот говорит, пока дома. Поэтому приходится пока сидеть дома и выходить из положения таким образом. Мама Сергея, Галина Львовна, преподаватель английского языка. Она родилась и выросла в Беларуси, поэтому на все семейные праздники обязательно готовит драники. Их любит вся семья. Ну, наверное, секрет в картошке. Потому что в Беларуси очень вкусная картошка. И когда вот она такая сочная, тогда драники вкуснее. Но я не могу и не умею в Москве найти картошку, которая вот была такой вот сочной и такой вот, чтобы в ней было меньше крахмала. Деревянный дом на участке Герасимовичи построили 20 лет назад. С тех пор это любимое место отдыха всей семьи. К проектированию дачи отец Сергея, Игорь Аркадьевич, подошел очень ответственно. Детально продумал планировку каждого этажа и сначала слепил макет из пластилина. Дом – точно его копия, только больше. Судьба макета оказалась плачевной, мы его не сохранили. Но, в принципе, живем, можно посмотреть, все то же самое. Ну вот мы и собрались все вместе. Светлана, Сергей, ну а какие ваши главные пожелания вот к этой кухне-гостиной, да? Что хотелось бы, может, добавить, ну, а от чего-то, наоборот, избавиться? Ну, так как у нас очень большая семья, у нас дети, у нас много родственников, друзей, было бы неплохо, чтобы появилась такая возможность разместить много гостей там за столом. Или оставить, например, кого-то ночевать, какое-то, может быть, спальное место. Сергей, а вы что думаете? Я очень бы хотел, чтобы остался камин, потому что он придает уют нашему дому. Мы часто собираемся рядом с ним. Ну и вообще, камин – это такой объединяющий фактор, да, в вашем доме? Очень приятно смотреть на огонь, особенно когда зима, за окном мороз. Вот, и, конечно, это объединяет, да.
Ну вот с функционалом, в общем-то, в гостиной понятно, а на кухне чего вам не хватает? Я думаю, что надо как-то оборудовать место для приготовления пищи, еды. Чтобы там можно было что-то запечь в духовке, чтобы можно было что-то быстро подогреть, там экспресс-метод такой. Ну, то есть, чтобы было все удобно и эргономично, Удобно, да? совершенно верно. А все-таки вот если говорить о стиле, цвете, как вы думаете, что больше всего подойдет вот вашей кухне-гостиной? Но я думаю, должна быть она в мягких цветах, каких-то теплых, уютных, чтобы было комфортно тут пребывать всей семьей. Угу. Сереж, вы что думаете? Я думаю, поддерживаю Светлану, все-таки это дача. Хотелось бы, чтобы уют остался и вот этот вот дачный шарм тоже присутствовал. Хорошо, ну и давайте теперь поговорим немного об освещении. Сейчас, на мой взгляд, здесь все-таки недостаточно светло, как вы думаете? Света здесь действительно недостаточно, потому что низкие потолки, и получается, что темновато, особенно вечером. Вот. Так что здесь можно подумать и как-то улучшить. Сделать поярче, да? Поярче, да, поярче, чтобы было. Хорошо, Игорь Аркадьевич, вот вы строили этот дом, но вот как вам, не жалко, грубо говоря, расставаться с тем интерьером, который вы придумали? Абсолютно не жалко, если это будет лучше. Я думаю, что это будет лучше, наверное. Я больше чем уверен. Ну что ж, посмотрим уже сразу после переделки. Ну а пока, как вы знаете, по правилам нашей программы, нам придется с вами расстаться, пока тут стройка будет идти. И увидимся уже в финале. До встречи. Все, до встречи. Пойдемте вас провожу. Спасибо. Ольга Екатерина, вот когда первый раз вы зашли в это помещение, то что подумали? С какими сложностями тут можно столкнуться? Мы сразу увидели, что потолки слишком низкие, и нам захотелось их оптически приподнять. Нам не понравилось, как организована прикаминная зона. Здесь нет какого-то такого уютного пространства, где хозяева дома могли бы посидеть и посмотреть на огонь. Но в то же время большое количество окон, выходящих на 3 стороны света, наполняют это помещение естественным освещением. Ну что ж, давайте посмотрим, как вы распорядились этими недостатками и достоинствами. Да, мы разделили общее пространство на 2 зоны. Мы сохранили зону гостиной и зону кухни, но присоединили к камину перегородку. Проем появился в другом месте, в том месте, где раньше стояла барная стойка. Таким образом образуется прикаминная зона, вот тот уют, который нам так хочется создать для хозяев этого дома. Ну хорошо, теперь давайте посмотрим на эскизе, как это будет все выглядеть. Вот на эскизах как раз видна хорошо эта перегородка. Окна мы оставляем, камин мы облицовываем белыми израстованными плитками. На вновь возводимой стене вешаем телевизор. Но не только камин, пол и потолок тоже будут белыми. Да, это совершенно верно. Потолок мы красим в белый цвет, таким образом чуть-чуть приподнимая его. Пол красим белой краской. Это скандинавская традиция. Не могу сказать, что она очень популярна в нашей стране, но в тех северных странах это очень распространенный прием. Нам он нравится, а мы таким образом делаем пространство легче. Ну и также по-скандинавски, что называется, вы оставляете стены такими же деревянными. Нам хотелось сохранить атмосферу стародачного деревянного дома, тем самым проявив уважение к старшему главе семьи. Но при этом мы вносим современные нотки в этот интерьер, отдавая дань молодой семье, которая здесь сейчас живет. Большую часть времени мы это делаем с помощью достаточно современной мебели в скандинавских традициях. Плюс минималистичные такие детали, яркие, тоже современные, которыми мы украшаем стены. Причем обратите внимание, что предметы мебели, которые здесь используются, они как будто бы нам давно знакомы. Мы видели такие часы, подобные стулья на наших старых дачах. Но тем не менее все эти предметы немножечко обновлены, дизайн их современный. Хорошо, но я так понимаю, что в том же стиле будет сделана и кухня. Совершенно верно. В современном, ярком, динамичном скандинавском стиле. Расположение кухонной мебели мы сохраняем, она стоит вдоль окна. А на пол мы кладем черно-белую плитку, и это тоже как-то бодрит, немножечко взрывает, я бы сказала, интерьер. Так, очень хорошо. И последний вот предмет, который лично мое внимание приковал, это, конечно, вот этот пакет молока, который стоит на столешнице. Что, настоящий пакет? Нет, это аксессуар, выполненный из фарфора. Мы решили украсить дом такими небольшими фарфоровыми предметами, фарфоровым декором. На стенах висят фарфоровые тарелки с графикой, такой довольно интересной. Серия называется «Советская элегия». Ну, понятно. То есть у нас такое сочетание и советского, современного, и скандинавского. Да, совершенно верно. Современный дачный коктейль получается. Это правда. Ну что ж, очень интересный получается интерьер. Давайте начинать переделку. Давайте. Давайте.
Дачный ответ начинает переделывать кухню-гостиную для семьи Герасимович. Первым делом мы демонтировали барную стойку и убрали всю мебель из помещения. Теперь устанавливаем опоры, чтобы возвести перегородку рядом с камином. Она отделит кухню от гостиной. Укладываем влагостойкие древесно-стружечные плиты. Они помогут выровнять старый дощатый пол. Брус кухни останется родным. Шлейфуем его, чтобы подготовить под отделку. На каркас перегородки крепим доски шириной 14 сантиметров. Это так называемая имитация бруса. На потолок пристреливаем вагонку, уровень станет чуть ниже, зато появится возможность сделать хорошее освещение. Стены в гостиной оказались неровными, поэтому нам пришлось обшить их досками. Декоративные поперечные балки зрительно приподнимут потолок и подчеркнут интерьер загородного дома. Пол в гостиной, как и раньше, будет деревянным. Укладываем шпунтованные доски из хвойных пород древесины. Они плотно прилегают друг к другу, так что грязь не будет попадать в стыки. Гипсоволокнистые листы на кухне послужат основанием для керамической плитки. На них зубчатым шпателем наносим клеевой раствор. И укладываем плитку двух цветов – черную и белую. Пол на кухне будет напоминать шахматную доску. Потолок красим белой лазурью на водной основе. Она надежно защищает древесину, к тому же безвредна и может использоваться даже в детских комнатах. Для нас это важно, ведь в семье 2 маленьких детей. Часть камина, которая выходит на кухню, покрываем белой латексной краской. Поверхность можно будет легко мыть водой с добавлением чистящих средств. Используем теплоизоляционные плиты из силиката кальция, чтобы выровнять фасадную часть камина. Это экологически чистый материал датского производства. Теперь декорирование. Украшаем камин белыми гладкими изразцами в классическом стиле. Они придадут ему парадный вид. Свет, падающий из окон, будет хорошо отражаться от глянцевой поверхности. Площадка безопасности из мрамора. Одна из задач, которую мы должны были здесь решить, организовать полноценную каминную зону. Дело в том, что раньше камин находился на проходе. Мы планировку изменили и перенесли вход из кухни в гостиную отсюда на другую сторону. Это позволит нам в будущем поставить здесь 2 кресла и столик, и получится уютное место отдыха. Камин у наших героев хороший, в рабочем состоянии, поэтому мы его практически не трогали. Только облицевали фасад вот такими изразцами. Они сделаны специально для нашего проекта, вручную из красной глины. Ее, кстати, применяют и при изготовлении печных кирпичей, а именно из них сложен этот камин. Так что даже если он сильно нагреется, то плитка не потрескается. Сверху изразцы покрыты белой эмалью. Перед камином вот такая площадка, она из мрамора и убережет пол и дом от случайно вылетевшей искры. Продолжаем переделку. Следующий этап – шлифовка пола. Для стен в гостиной и на кухне мы выбрали такую же лазурь на водной основе, как и для потолка. Только цвет у нее ореховый. Окна в доме добротные и замены не требуют. Но чтобы они лучше смотрелись в новом интерьере, декорируем их белыми наличниками. Подоконники из массива сосны. Экраны для радиаторов сделаны из МДФ.
Пол покрываем плотной белой эмалью. Она экологична, не пахнет и очень быстро сохнет. Сверху наносим паркетный лак на водной основе, который защитит деревянное покрытие и сделает уход за ним максимально простым. Пол можно будет протирать водой с добавлением моющих средств. Плинтус, подобранный в тон пола, зрительно расширяет пространство. На очереди установка кухонного гарнитура. Модель называется «Патриция». Она довольно компактная, но при этом вместительная. Все тумбы и шкафы располагаем вдоль одной стены с окном. Накладная керамическая мойка глубиной 19 сантиметров. Столешница из африканского мрамора. Смеситель в ретро-стиле с керамической ручкой. Под раковину устанавливаем фильтр. Для удаления вредных веществ и бактерий в этой модели не используются химические реагенты. Очистка воды происходит механическим путем. Свое место на кухне занимает бытовая техника. Итак, наша кухня готова. Она получилась уютной и достаточно функциональной. Ну что ж, давайте посмотрим и разберемся, из чего вся эта красота состоит. На полу у нас плитка, она испанская. Вообще любая клетка, особенно на полу, вносит в интерьер упорядоченность, придает ему геометрию и завершенность. Вдоль стены рабочая зона, гарнитур цвета морской волны, фасады выполнены из массива березы и шпанированы африканским ореховым деревом. Выглядят они очень элегантно, в том числе благодаря вот таким керамическим ручкам. Столешница из мрамора. Мойка достаточно большая, ее размера 63 на 60 сантиметров. Здесь есть вот такая площадка для того, чтобы поставить моющее средство. Ну и, конечно, сразу обращает на себя внимание смеситель с высоким изливом. Он вращающийся, но проветривать помещение не мешает, потому что вот эта створка глухая, а эту можно открыть. Ну а здесь кран для питьевой воды. Под раковиной мы установили фильтр Аквафор Кристалл Эко. Он удаляет механические примеси, не пропускает бактерии и смягчает воду. Рядом посудомоечная машина. Она достаточно компактная, рассчитана на 10 комплектов посуды. Ну а здесь сушка. Будет очень удобно доставать чистую посуду из машины и складывать вот сюда. Наверху отделение для столовых приборов. Из техники у нас также есть микроволновая печь с функцией моментальной разморозки. Варочная панель у нас газовая с 4 конфорками. Решетки чугунные, они быстро нагреваются и медленно остывают. Духовой шкаф очень функциональный. Он позволяет одновременно на 3 уровнях готовить 3 разных блюда. При этом, самое удивительное, как утверждают производители, благодаря строению воздуховода запахи смешиваться не будут. Вообще, эта духовка прекрасно подойдет для кулинарных марафонов или чемпионатов. Она очень большая, объемом 73 литра. Ну и холодильник у нас тоже чемпион. Его высота почти 2 метра. Объем только одного отделения для хранения овощей и фруктов 36 литров. Настоящее царство продуктов тут можно устроить. Ну а чтобы не появлялись бактерии или неприятные запахи, есть специальная система фильтрации воздуха. Ну и, конечно, морозильная камера. Она с 3 отделениями. Разумеется, на этой кухне мы позаботились и о местах хранения. Вот здесь выкатной ящик для бутылок, точно такой же есть и на другой стороне. Тут корзины для кастрюль или любой другой кухонной утвари. Ну а над микроволновкой вместительный шкаф с 2 высокими полками. Ну что ж, а сейчас я предлагаю перенестись с нашей кухни на кухню к Сталику Ханкишиеву. Сегодня он приготовит мясной рулет. Здравствуйте!
У меня для вас хорошая новость. Мясо, для того, чтобы оно получилось вкусным, не обязательно жарить на мангале. Его даже в печке не обязательно запекать. Вкусное мясо можно получить, просто отварив его. Только варить мясо надо с умом. Первый секрет – воду для отваривания мяса надо взять хорошую. Мясо надо отпускать не в холодную воду, а уже горячую. В Узбекистане холодное отварное мясо называют яхни. В Азербайджане аналогичное блюдо называют соютма. И яхни, и соютму готовят из самых разных видов мяса. Вот это телятина. Вот это у меня баранина. Мы разрезаем его такими удобными полосками и должны слегка подмариновать. Дело в том, что рулет, который я запланировал, получится довольно объемным. И соль, специи внутрь этого рулета вряд ли проникнут. Поэтому я просто-напросто просаливаю, перчу, приправляю различными специями мясо уже сейчас, заранее. Специи вы должны выбирать на свой вкус. Например, вот я сейчас посыпаю мясо чабрецом. Да-да, тот самый чабрец, с которым обычно чай заваривают. Ну а теперь это мясо просто уберем в сторонку, пускай немного подмаринуется. С двух телячьих боков я снял пластины мяса. Телячий бок отличается тем, что внутри него есть и соединительная ткань, и мякоть, и, по сути дела, вот эта тонкая пластина мяса представляет собой отличную оболочку для того, чтобы рулет завернуть. Ну и раскладываем то мясо, что окажется внутри рулета. Допустим, сюда вот кусочек баранины положим. Там, где у нас именно баранья оболочка, положим кусочек телятины. Заполняем свободные места поближе к одному краю. Вот так. Хорошо было бы положить вовнутрь что-нибудь ароматное. Да вот хотя бы морковку. Разрежем ее вот так вдоль. Вот так и положим. Несколько долек айвы внутри рулета будут чудо как хороши. Середину, разумеется, вырезаем. Ну и теперь самое сложное – свернуть рулет. Здесь есть тоже один секрет. Вот эту работу надо делать вдвоем. Тем более, что рулет-то еще надо завернуть в бечевку. Попробуйте это сделать только двумя руками, не имея соответствующего опыта. Вот так вот, прошел узлами по всей колбасе. А теперь вот что надо сделать. Теперь нам надо ее подвернуть, чтобы она у нас приняла форму казана. Ну вот так вот, я не знаю, может у кого-то получше может получиться. Я это готовлю не каждый день. Я это готовлю примерно раз в год, поэтому получилось вот так. Посмотрите, казан стоит уже довольно давно на газовой горелке, очень мощный. Но привычного нам кипения я сейчас здесь не вижу. В чем же дело? Что ж такое? А дело вот в чем. Казан имеет шарообразную форму. Нагревается только его дно, вот здесь. Когда в казане только одна вода, конвекция происходит по большому кругу. Вода доходит до самой поверхности, там остывает и снова возвращается вниз. Когда в казане есть хотя бы какие-то продукты, конвекция ограничивается этими продуктами. И вот здесь внизу, вот под этой морковью, кипение возникнет ровно такое, как мы привыкли, с крупными пузырьками пара. При этом наверху казана вода будет несколько прохладнее, чем 100 градусов. Может быть 70 градусов, может быть 80 градусов. Все зависит от регулировок. Для чего же мне нужна низкая температура? Да дело в том, что самой лучшей своей кондиции мясо достигает, когда оно нагрето всего лишь навсего до 70 градусов. По разрезе оно будет розовым, оно останется сочным, и оно станет от этого только лучше. Потому что все соединительные ткани разбухнут, выделят туда вовнутрь желатин, а вот этот желатин именно и создает тот аромат вареного либо тушеного мяса. И сейчас я буду контролировать температуру мяса внутри при помощи вот этого щупа, при помощи выносного термометра. Но я буду контролировать температуру не для того, чтобы ошибиться. Для того, чтобы вместе с вами еще раз проверить законы физики и убедиться в народной мудрости. Просигналил термометр. Значит, готово мясо. Абсолютно уверен, что готово. Вынимаем мясо на блюдо и выносим его на свежий воздух. Надо, чтобы мясо как можно скорее остыло. Теперь на сцену выходит другой важный продукт, другой важный ингредиент соютмы – картошка.
Картошку закладываем в тот самый бульон, который остался после того, как мы отварили мясо. И бульон этот будет украшать не лавровый лист, не перец с горошком, как обычно, а корешки кинзы. Корешки кинзы великолепно работают с бараньим бульоном. Всю картошку укладываем в середину блюда. Да не просто так укладываем, а пересыпаем ее, пока она еще горячая, кинзой. Кинза раскроет свой аромат на горячей картошке, и комната заполнится аппетитным ароматом. Я думаю, такого куска на это блюдо хватит. Вообще, вот этот саютма, вот этот яхни, довольно хорошо хранится. Самое главное, остудите его вовремя, сразу же, как только сварили. И пускай стоит в холодильнике вместо колбасы. Айва, морковка, специи. Вы бы знали, какой букет ароматов сейчас здесь витает на этой кухне. Еще и кинза пахнет. Вот так вот. Айда суетма, айда баранина, айда телятина, айда сталик. Приятного аппетита! Зачем переплачивать за тепло? Энергосберегающие окна Рехау. Заберите у холода свои деньги. Время пришло. Окна Рехау. Дачный ответ продолжает переделывать кухню-гостиную в доме семьи Герасимович. Для этого проекта мы выбрали дверь российского производства из коллекции «Классик». Она на скрытых петлях, материал покрытия акрилат. Полотно украшено декоративной вставкой из матового стекла триплекс. Розетки и выключатели из серии «Винтаж» отсылают нас к 30-м, 40-м годам прошлого века. Теперь самое время заняться освещением. Необычный абажур придумала скандинавский дизайнер Луиза Кэмпбелл. В зоне гостиной монтируем светильники в металлическом корпусе. Всего их 13. Каждый из них можно поворачивать и регулировать направление света. На стене, которая отделяет кухню от гостиной, закрепляем поворотное бра. Над рабочей зоной светильник, придуманный нашими дизайнерами. Ольга, нужно отметить, что здесь мы серьезно поработали со светом. Свет разный, его много. Именно с помощью света мы внесли современную ноту в наш интерьер. Светильники разные. Есть те, которые придуманы знаменитыми дизайнерами. Один светильник сделан по нашим эскизам. Я так понимаю, что это вот этот, он достаточно оригинальный. Прелесть этой конструкции в том, что ее довольно просто собрать. Понадобится труба, провода, лампочки, цоколи. Это все просто, можно купить в любом магазине, подобрать по цвету, какой вам нужен. Но эта конструкция очень интересно смотрится, еще и за счет вот этих ретро-лампочек. Лампочки интересные, внутри расположена ретро-спираль. Они дают очень мягкий такой теплый свет. При выключенном основном освещении это немного напоминает новогоднюю гирлянду. Я надеюсь, что нашим героям это понравится. А на противоположной стороне у нас появилось вот такое бра. Под этим бра будет располагаться небольшой столик для завтраков. Нам было важно, чтобы здесь появился абажур для создания более уютной камерной атмосферы. Бра с диммером, с помощью которого мы можем регулировать степень освещенности. Замечательно. Ну и в гостиной у нас появился еще один прекрасный абажур над столом.
Абажур в гостиной сейчас обозначает то место, где появится обеденный стол для всей семьи. Он интересный, на мой взгляд. Это довольно знаменитый датский дизайн. Выполнен он из металла. По всему абажуру сделана перфорация. И когда мы абажур включаем, создается довольно интересная светотеневая игра. Ну да, такие вещи сразу придают любой гостиной необходимый уют. Правда. Ну и еще один дизайнерский светильник, который, несомненно, заслуживает отдельного внимания. Мне тоже он нравится. Его придумал немецкий дизайнер Инго Мауэр. Он интересен тем, что он находится в коллекции Музея современного искусства в Нью-Йорке. Но я так понимаю, что света он особо давать не будет. Да, он дает действительно не очень много света. Он будет располагаться в гостиной неподалеку от дивана и играть роль ночника. Нам важен был его синий оттенок. Мы хотели внести его в гостиную, так же, как и в кухню, но в небольшом количестве. У окна в гостиной располагаем столовую группу. Из двух частей собираем шкаф-стеллаж, дверцы и боковины с классической раскладкой. Двухместный диван сделан на заказ. На этот столик можно поставить чашку чая, а можно использовать его как посадочное место. Журнальный столик перед диваном высотой 35 сантиметров. Итак, у нас появилась мебель и оформилась зона гостиной. Для семейных застолий или приема гостей мы поставили вот такой большой круглый стол из массива сосны. Он легко раскладывается. В центре есть специальная вставка, благодаря которой можно увеличить размер стола. Вокруг 4 стула, 3 из них белые. По цвету они сочетаются с наличниками и полом. Ну и один особенный в цвете орех. Он предназначается для главы семьи, ну или какого-нибудь почетного гостя. У этих стульев интересная история. Модель была придумана в 1949 году в Дании дизайнером Хансом Вегнером и стала первым его профессиональным успехом. Стулья популярны и до сих пор. Они очень удобные, легкие, в том числе за счет того, что сиденье выполнено из прочного бумажного шпагата. Обратите внимание на спинку. Она напоминает вилкообразную кость птицы, поэтому стулья так и называется wishbone. Еще один интересный предмет. Вот этот шкаф, он из массива дуба, состоит из 2 секций. Одна побольше, тут 4 полки. Ну и внизу поменьше, тут 2 полки. Боковые стенки, так же как и створки, стеклянные. Поэтому шкаф смотрится изящным и акцентируется внимание на его содержимом. Тут можно хранить посуду, книги, сувениры, ну или какие-то памятные вещи. Журнальный столик сделан специально для нашего проекта. Основание у него стальное. Столешница набрана из досок, которым дали вторую жизнь. Когда-то они были частью забора, сарая, ну или какой-то другой хозяйственной постройки. С них даже не стали снимать старую краску. Подобное решение уже давно популярно во всем мире, и такие оригинальные предметы мебели можно встретить в современных интерьерах. Ну и, конечно, какая гостиная без дивана? Он большой, 2 метра 15 сантиметров, и если понадобится, тут можно организовать гостевое спальное место. Обивка из 100% хлопка, чехлы съемные, так что если понадобится постирать, никаких проблем не будет. Ну и последний аккорд в этой мебельной симфонии – такой оригинальный столик. Он отделан тиковым деревом, по бокам декорирован продольными спилами, а сверху поперечными. Выглядит необычно и прекрасно сочетается со всем интерьером. Небольшой столик для кухни из массива березы. Дополняет композицию 2 вращающихся стальных табурета. Римские шторы на окнах в мелкую сине-белую полоску, хлопковые. Два низких кресла перед камином в стиле модерн. Для их обивки дизайнеры использовали ткани с той же коллекции, что и для штор. Телевизор с диагональю 99 сантиметров.
Круглое зеркало в белой раме перекликается с белыми наличниками. Необычные часы придумал известный американский дизайнер Джордж Нельсон. А это ваза для цветов. Металлический каркас закрепляем на стене. А в него вставляем стеклянные колбы. Итак, подошел к концу наш проект, и мне кажется, одним из удачных решений стало то, что нам удалось добавить больше функциональности этому помещению. Да, совершенно верно. Путем возведения этой стены мы разделили все пространство на два независимых помещения. Первое – это помещение, в котором находится кухня, и второе помещение, в котором находится сразу три зоны. Независимая зона гостиной, зона столовой и каминная зона. Но что касается кухни, раньше у наших героев вообще не было полноценного места, где можно было бы что-нибудь приготовить. Действительно, появилась полноценная кухня с современной бытовой техникой. Мы создали небольшой уголок для завтраков с маленьким столиком. Есть раковина, расположенная прямо напротив окна, что всегда приятно. Хозяйки любят мыть посуду и смотреть в окно. Ну и у нас разные напольные покрытия на кухне и в гостиной. Но вот белый пол вообще, насколько это практично? Но я думаю, что наши герои не будут сюда заходить в грязной обуви, поскольку в наших традициях оставлять обувь в прихожей. А именно цветом пола мы хотели подчеркнуть скандинавские традиции. В этом интерьере использовали белую краску на пол, белый потолок, чтобы приподнять пространство, поскольку у нас потолки были изначально невысокими. Ну еще и камин у нас здесь белый. Камин является связующим элементом между белым потолком и белым полом. И я думаю, что центральная часть композиции гостиной и столовой комнаты – он яркий, нарядный. Мы выложили его белыми глянцевыми изразцами. Если говорить о скандинавских традициях, у нас в интерьере сохранились натуральные материалы. Совершенно верно. Использовали брус, который был в этом доме, оттонировали его в другой оттенок, и атмосферу старого дачного места удалось этим сохранить. Угу. Но все-таки дерево – это больше фон. У нас здесь есть еще и яркие акцентные пятна. Самое яркое цветовое пятно приходится на кухню. Весь гарнитур синего цвета. Он более спокойно перетекает в гостиную, появляется в драпировках, в небольшой настольной лампе, которая стоит около дивана, в подушках. Но чтобы придать еще больше уюта этому помещению, вы использовали достаточно много оригинальных предметов декора. Несомненно, это и тарелки на стенах, это и различные вазы. Все придает этому интерьеру уют и атмосферу стародачного дома. Например, часы с маятником. Это современные часы, они выполнены из металла, крашеного в белый цвет, и они плоские. Это как будто бы фотография старых часов. Угу. Ну и очень интересные тарелки на стене у нас появились, да, с таким мотивом из 30-х годов. Серия тарелок называется «Советская элегия», и мы действительно видим рисунки, очень напоминающие нам традиционную графику вот тех времен. Ну и фигурки у нас тоже как будто бы из той же советской эпохи. Но это скорее реплики фигурок, они прям нас отсылают такие во времена СССР. И ироничная копия настоящего пакета с молоком, но тоже сделана из фарфора. Угу. Очень по-семейному так получается. Уют придает тоже, да. Ну что ж, понятно.
теперь настало время узнать мнение наших героев относительно обновленной кухни-гостиной. Они уже подъехали, и с ними мы встретимся сразу после рекламы. Зачем переплачивать за тепло? Энергосберегающие окна Рехау. Заберите у холода свои деньги. Время пришло. Окна Рехау. Итак, наступает самый волнительный момент нашей программы. Герои только что подъехали, давайте их встречать. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, проходите, проходите, проходите. Так, а это, я так понимаю, тоже своеобразная модель вашего дома, уж больно похоже. Да, только она из пряника, очень вкусная, делали на заказ, специально для вас. Ну, наверное, первые изменения вы уже заметили? Да, сразу Обратили внимание на дверь, да. Так, что думаете по поводу этой двери? Стиль мне нравится. Да, раз она светлая, значит и там будет светло. Ну, начнем с того, что изначально тут вообще не было двери, поэтому она, конечно, уже сразу, приятный сюрприз. да, сразу бросается в глаза. Вот, ну, хорошая, красивая, пока. Ну, а что скрывает эта дверь? Светлана, что ты? Ну, мне кажется, там мы увидим кухню свою новую, функциональную, красивую гостиную, большой красивый мягкий диван, много света. Во всяком случае, хочется это видеть. Игорь Аркадьевич, а как вы думаете, какие цвета мы там для вас подготовили? Я думаю, хотелось бы так думать, что что-то в стиле дерева. Хотя там контрастирует с дверью, не знаю. Мы готовы к любым сюрпризам. Ну что ж, замечательно, раз вы такие смелые и готовые к любым сюрпризам и экспериментам, давайте уже, наконец, посмотрим, что мы вам приготовили. Давайте. Проходите. Совсем все по-другому. Смотри, камин. Ух ты, камин. Вот с этой стороны камин, да. Опа. Это да. Нет, ну Ух ты. хорошо. Даже камин сейчас горит, да? Горит. А камин, смотри, как обложен. То есть раньше был кирпич, а сейчас... Это ваш же камин, кстати. Ну, понятно, внутренности. Не да. меняли? Нет, ничего не меняли, только сверху. У вас великолепный камин. Можете присесть, даем Даже посмотрим. положение не меняли? Даже положение не меняли, ничего. Видите, мы поставили стенку, и поэтому получилась каминная зона. У вас раньше на проходе был Да, камин. да. И, по сути, посидеть возле него нельзя было. Теперь можно вполне. Теперь можно. Очень удобно. И шкаф появился у нас. Шкафчик, да, у вас такой. Для посуды можете книжки туда сложить. Какие интересные вот маленькие такие, вроде, казалось бы, безделушки, но они так дополняют вот этот вот светильник. Да, этот светильник, между прочим, есть в Нью-Йоркском музее современного искусства. Класс. А стол вот такой вот он... Стол тоже сделан специально для вас. Стол собран из старых досок. Когда-то они были частью постройки. Такой Замечательно. столик у вас. Ну как, Сереж, диван? Хорошо. Он же раскладывается или не раскладывается? Нет, не раскладывается, но чтобы оставить одного человека на ночь, места вполне достаточно. Ой, класс. Мне очень нравится, что вот стол, и он возле окна, можно налюбоваться этим видом. Просто... Да, классно. Да? А может, кухню еще посмотрим? Проходите, смотрите Такое кухню. впечатление, что Нет, стало просто больше интересно, площадь. что тут площадь как-то, да, побольше Как стала. можно было сделать площадь больше? Вот мне как-то удивительно. За счет чего? Цветов, наверное, белых. Да. И лампочки такие. Лампочки Лича. Это наши дизайнеры придумали такую форму светильника. Вот, это все именно для вашего проекта, поэтому с душой именно для вашей семьи. Спасибо. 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 Очень красиво. Плита. Ну да, духовка, причем можно готовить 3 блюда одновременно, и запахи не смешаются.
Ничего себе. Как так? Вот так вот, да. Попробуйте, потом нам расскажете. Потом пригласим вас на обед. Да. На драники, да? Да, на драники. Фильтр там поставили вам. Супер, теперь будет чистая водичка. А вот вверху... Микроволновка? Это микроволновка, многофункциональная. Вы можете готовить все, что угодно, с хрустящей корочкой, с То, обычной. чего здесь не хватало. Ну вот, видите, как хорошо. Это что, это вообще... Возьмите в руки, салфетница? посмотрите. Она не разобьет? Я думал, это поставили пакет просто. А что это? Ну, это вот такой предмет декора в виде треугольника молочного. Раньше было. Здорово. Абсолютно верно, Даже я да. помню еще его. Ну, такой с ностальгией вещь Да, такая. да, очень приятно. Посмотрите, какой он. Это ваза, Сюрприз. кстати, для цветов. Такая оригинальная. Можно и тут кушать, и там кушать. Ну, это именно так для завтрака, чтобы быстро собраться. За таким столом, да? Да, за маленьким столом, ну, вдвоем. Да, потому что, смотрите, здесь еще А, кстати, По росту. А, тут для детей как раз. Да, Подняли для детей, стульчики. может, Детей здесь оставили, а сами туда. Правильно. А там большой стол. Да, там он, кстати, раздвигается, очень легко. Вот это вообще очень Пойдемте классно. покажу вам, как. Давайте чуть отодвинем. Вот так. Эти тоже сюда. Вот эту сторону вот так раздвинем. Вот сейчас и эту с этой стороны немножко раздвинем. Смотри, большой. Да. Теперь да. Вот так. Оп. Все легко. То есть очень просто, да. Ну и, соответственно, потом задвигается. Вот так. Оп. Все, и у вас большой стол. Отлично. Отлично. Бесподобно. Первые впечатления были исключительно положительные. Я увидел, во-первых, сразу бросился в глаза пол вот этот вот в клеточку. Сразу было видно, что что-то новое, какая-то новая кухня, цвета так подобраны, светло, красиво. Кухня очень понравилась, она стала суперфункциональной. Раньше там вообще ничего не было, сейчас там посудомойка и микроволновая печь. То есть все то, что нужно хозяйке, все присутствует. Мне понравился весь комплекс, в комплексе все решения. Особенно вот это решение с потолком, который как-то увеличил пространство дома, высоту помещения. И вот эти вот балки, которые покрашены тоже в белый цвет. И тоже, получается, создают какую-то объемность. И я не ожидал просто, что можно так увеличить помещение наше. Стена, мне кажется, тут очень вполне вписывается в интерьер. Она абсолютно не лишняя. Даже удивительно, как так получилось. Раньше ее не было, и казалось, что много места. А сейчас она появилась, кажется, что места еще больше стало. Особенно я бы хотела отметить, что здесь удачное сочетание цветов. И мы, если честно, все боялись немножко, что это будет походить на квартиру в городе. Но так сделано, что та атмосфера сохранена, которую мы хотели. Мне очень нравится вот это дизайнерское решение по поводу светильников. Здесь, если посмотреть, очень много светильников, и каждый из них в отдельности выключается. Мне очень нравится, когда можно создать освещение в отдельных частях помещения. Допустим, здесь такой маленький светильник, да, над столом красивая лампа с абажуром. Это дает возможности для создания большего уюта. Все наши пожелания, они выполнены. Мы хотели, чтобы было светло, чтобы было уютно, чтобы была у нас кухня. И все это мы получили. Так что мы очень довольны. И лично я просто, если так сказать, ошарашена тем, что я вижу, и что мне даже здесь хочется уже остаться. И, наконец, подарок от немецкой фирмы Thomas. Пылесос Thomas Twin XT. Модель компактная, 3D, потому что и моет, и пыль собирает, и воздух очищает. Она оснащена специальным фильтром Aquabox. Его легко мыть, так что пользуйтесь на здоровье. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Нашу сегодняшнюю переделку нельзя назвать грандиозной. Мы выстроили всего одну стену, но за счет такого решения нам удалось создать сразу 3 зоны. Многофункциональную кухню, гостиную со столом, уютную каминную зону. Более того, с этим помещением мы поступили очень деликатно. Стены, потолок, пол в гостиной оставили деревянными, только изменили их цвет. Тем самым мы не только визуально увеличили это пространство, но и сохранили дух загородного дома, который так дорог нашим героям. Ну а на сегодня я с вами прощаюсь. Новая переделка пройдет ровно через неделю, возможно, на даче именно у вас. Если вы хотите стать участниками дачного ответа, оставляйте заявки на нашем сайте, и мы обязательно увидимся. Обрати внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas.
Если и вы хотите стать героями программы, устроить переделку на даче или в квартире, пожалуйста, присылайте письмо по адресу 129-075, Москва, улица Аргуновская, дом 3, строение 1, Переделка ТВ. Также можете заполнить анкету-заявку на нашем сайте.